Привет, друзья! Это видео для моего канала будет очень нетипичным, но согласитесь, ситуация в мире сейчас тоже очень нетипичная. Мне захотелось ее отразить у себя здесь, конечно же, в кулинарном ключе, потому что многим из вас сейчас приходится сидеть дома, готовить больше, есть больше, соответственно, больше продуктов покупать. Но при этом очень важно свести посещение супермаркетов к минимуму. Меня зовут Галина Артеменко, если с вами мы еще не знакомы. Сейчас утро, я иду покупать продукты на целую неделю и приглашаю вас присоединиться ко мне. Если интересно, продолжайте смотреть. Нет паники, да планированию. В соцсетях продолжают бушевать серьезные посты и стёбы на тему того, как раскупаются крупы, макароны, соль, сахар, туалетная бумага в конце концов. Но мне кажется, что причиной дефицита может стать именно как раз таки то, что мы панически все раскупаем. Я считаю, что адекватнее покупать все по потребности, а для этого нужно составлять списки. Я веду список продуктов в Google Keep. Так я могу сразу внести закончившийся продукт в телефон, чтобы не забыть это сделать потом. А во время проработки рецептов я вношу нужные продукты, работая за компьютером. И информация синхронизируется с телефоном. В магазине просто отмечаю галочками уже отправленные в корзину. В обычном режиме у меня дома есть определенный набор круп, паста, есть мука, есть кофе, какие-то консервы. Дело в том, что кофе и муку я заказываю через интернет, потому что мне нравится определенный кофе и мне нравится определенная мука. То есть вышку я обычную могу купить в супермаркете, а вот цельнозерновую муку предпочитаю заказывать через интернет. Сейчас что-то такое вот не портящееся и то, в чем вы не будете сомневаться, заказывать через интернет особенно актуально. Ну, а разнообразные крупы мне нравится иметь определенный арсенал, потому что я не люблю каждый день есть одно и то же, мне нравится разнообразие. Кроме того, вот консервированные продукты помогают, если, например, то, что я изначально запланировала готовить, я вдруг передумала, мне перехотелось, и я могу как-то это переиграть. Вот мой арсенал шкафчика для круп. Мне важно иметь разнообразие, а не запасы надолго. Кофе мы заказываем сразу на месяц, при этом он не залеживается и не теряет аромат, но и сильно часто заказывать неудобно. Просто поймите, сколько конкретно вы выпиваете и заказывайте с удобной периодичностью. Также у меня есть небольшой запас по цельнозерновой муке, но дело в том, что я ее покупаю в интернете, так как в магазине хорошую цельнозерновую муку я найти не могу. Отдавайте предпочтение какому-то крупному супермаркету, чтобы максимальное количество продуктов по вашему списку найти именно там и не шататься по разным магазинам. Защищайтесь, маска в помещении, у меня самосшитые перчатки. Идите в круглосуточный маркет поздно вечером или сразу после открытия рано утром. В это время там будет минимальное количество людей. Если говорить о пустых полках, то магазины с этим справляются, продукты подвозят. По приходу в магазин я не нашла муку, но пока ходила по другим рядам, ее уже вывезли, и я спокойно взяла упаковку. Кроме того, если чего-то нет, можно взять что-то альтернативное или то, что вы еще никогда до этого не брали. На овощных рядах проблем и вовсе нет, от простой капусты и картошки и до ягод или тропических фруктов. Кому что нужно. Да, чего-то может не быть, но, повторюсь, продукты постоянно подвозят и ничего ужасного не происходит. Молочные продукты в полном арсенале. В обычном режиме бывает, что нет того творога, который я беру для сырников, но сейчас такой проблемы нет. За раз я купила практически все по своему списку, сейчас покажу вам все, что купила. По возможности идите на кассу самообслуживания, потому что, как правило, там очередей нет. Если есть, то это один человек и можно подождать где-то в стороне. А вот в очереди вы не сможете контролировать то, насколько близко к вам подойдет какой-то человек. Если у вас нет личного транспорта, то лучше, конечно же, вызвать такси для того, чтобы доставить все свои покупки домой. Я бы не рекомендовала, и сама я не пользуюсь сейчас общественным транспортом, к тому же в разных городах, в разных странах правила использования транспортом сейчас очень разные. Кстати, напишите в комментариях, как у вас дела. Если же такси не ваш вариант и покупок у вас не очень много, пройдитесь до дома пешочком, это полезно, свежий воздух, тоже людей поменьше в вашем окружении будет. А если же покупок много, то привлекайте помощника. Буду показывать все частями, порциями, потому что не все помещается в зоны съемки. Обычную воду чистую мы пьем из фильтра, а покупаем с газиками для веселья. Мука, хлеб буду печь домашний. Пара десятков яиц, потому что мы на завтраке очень часто едим яйца, омлеты, и яйца у нас расходятся очень быстро. На гарниры у меня два вида. Я взяла картофельные ньокки пачечку, это будет, наверное, на раза полтора, то есть пару раз мужу и один раз мне. Цельнозерновые спагетти.
Соль я взяла гималайскую, потому что у меня есть мельничка, как раз вот для такой вот крупной соли, вот она. И буду засыпать ее. Консервы, на случай, если мне что-то вдруг внезапно захочется приготовить, есть такой вот стратегический запас. То есть это у меня запас не только на время карантина, у меня всегда в шкафчиках такое что-то стоит. Плюс тунец, тоже для салатов, для каких-то перекусов. То есть то, что я, например, не планировала, и мне захотелось внезапно изменять свои планы. Тесто фила. Я хотела взять лаваш, но лаваша не было, поэтому взяла фила. Буду делать треугольнички, которые есть у меня на канале с творогом. Ссылку я оставлю в описании. Замороженный горошек, его я буду использовать для разнообразных салатов и для омлетов. Молочко и протеины разнообразные. У меня здесь кефир для вечерних смузи или просто попить кефирчика, когда хочется. Молоко для кофе. Молоко пожирнее для того, чтобы заквасить йогурт. И закваска для йогурта сливочное масло. Творог для треугольничков с фила. Творог для сырников и ленивых вареников. Тоже ссылки оставлю в описании. Моцарелла для салатов, сыр для чашечки кофе, для бутербродов мужу. Это выдержанный сыр, он был заодно по акции, я его люблю, чеддер. Использую его как пармезан для салатов, для выпечки, чего-то такого. Из протеинов у меня здесь 2 куриные грудки на кости. Саму грудку мы съедим, я ее или запеку, или пожарю, уже по ситуации сориентируюсь. А из косточки сварю бульон и будет супчик. Это у меня здесь свиная лопатка и здесь замороженная рыбка. И последняя группа – овощи и фрукты. Капуста, 2 морковочки, 3 луковички, немного помидоров, немного огурчиков свежих, пара сладких перцев, салаты, омлеты, просто погрызть, 1 маленький авокадо, яблоки просто есть и тоже в какие-то салаты, огромная такая вот вязка бананов. И мне надо было лимоны для чая и для соусов, заправок для салатов. Ссылку, кстати, оставлю в описании. Но лимонов не было, точнее они были, но ужасные, поэтому я взяла 4 лайма. Запасы картошки у меня еще есть, поэтому в этот поход в магазин я ее не включала. Мы ее едим не очень в больших количествах. Растительное масло у меня еще есть, поэтому я его не покупала, не вижу смысла затариваться, мы его не так много используем. Сахар тоже я использую только когда готовлю что-то для канала, какие-то рецепты, видео. А так мы его не едим, поэтому расходится он тоже очень медленно. Если вам интересно, что конкретно из того, что я сегодня купила, что я сегодня показывала вам в своем видео, я буду готовить, пишите об этом в комментариях, и я подготовлю пост для вас в сообществе. Там вы сможете полностью все оценить и, возможно, что-нибудь себе перетянете. Именно сейчас идеальное время для того, чтобы приготовить то, на что вы давно засматривались, но что постоянно откладывали по причине нехватки времени. Готовьте себе вкусную еду, готовьте что-то новое. Вкусные ссылки я оставлю для вас в описании. Домашний хлеб, чтобы не биться за него в магазине. Ленивые вареники, идеальные сырники. В общем, кучу-кучу разных простых рецептов на каждый день. Все будет в описании, заглядывайте. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная». Не болейте!